Всем привет, чуваки, вы на канале GM Time, и сегодня у нас очень крутой ролик, это даже может быть легендарный ролик, на нем будет 1 000 000 просмотров. Все, кто хотят улучшить свою игру в Counter-Strike, неважно на каком уровне, должны посмотреть вдумчиво этот ролик, потому что я расскажу все секреты, которые, не каждый проигрок вообще знает. Очень долго я собирал всю информацию и вам по полочкам все разложу, чтобы вы потом круто апеллировали в спорах в школе, как, что надо было сделать. Ролик посвящен, конечно же, мувменту, распику, то, как надо выходить на модельке, от чего это зависит, что это такое, разные приемы разных игроков на конкретных примерах. Приступим. Есть распик позиции, это все мы знаем, очень важно грамотно ставить там прицелы, выходить, но все это такое обтекаемо, нам в целом никто не говорит, как это делать, чего это зависит и так далее. Что такое распик вообще? Он состоит из 5 пунктов, которые я выделил. Чтобы круто распикивать, надо тренировать и прокачивать все эти 5 пунктов. Первый из них это crosshair replacement. Для тех, кто не знает, что это такое, это ты ставишь заранее прицел перед тем, как выйти, и выходишь, да, то есть и прицел у тебя там максимально должен быть близко к модельке, там, к голове, да, желательно. Постановка прицела, когда ты принимаешь, да, то есть ты можешь поставить там на широкий, на короткий, но, смотрите, если ты обладаешь крутыми навыками распика за Т, то ты из АКТ будешь грамотно ставить уже на автомате прицел, потому что ты ожидаешь, как человек будет распикивать, да, то есть как картошка он выбежит, либо там он будет там на выпаде каком-то, либо на коротком, либо на там центр какой-то пик. Все это ты уже будешь по ходу сам понимать и переносить игру с Т за КТ. Второй пункт это стрейфы. То, как ты будешь доходить до зоны, как ты будешь спотать модельку, то есть ты можешь ее просто обнаружить, да, там коротким, а потом выйти на нее. Можешь сразу там, да, на полушироком выйти, можешь просто на выпаде здесь выходить, можешь просто ставить прицел и там уже дальше фликовать на все эти моменты. То есть от каждой позиции участка карты зависит то, как ты должен это делать максимально неудобно для соперника. Третий пункт стрельба, но не просто, да, прокачивать стрельбу, там четко наводиться, а виды стрельбы. Потому что стрельба, она якобы стрельба, но на самом деле есть виды стрельбы. Есть момент, когда ты можешь, там, Даня Зевс это называл, накидочкой выйти. То есть ты можешь, да, даже прицел crosshair replacement не использовать, просто выйти на широком, дальше уже фликовать. То есть, если много спотов, например, когда ты выходишь топ-мидл, ты примерно ставишь прицел, а дальше уже накидочкой стреляешь по оппоненту. Потому что если ты будешь вот тут вот так все распикивать, да, каждый офф-энгл, когда там вы топ-мид выбегаете, то это никуда не годится. Вам надо просто выбежать, а дальше уже накидочкой убить. То же самое и в яме. Ты можешь просто дочекать какие-то углы, а далее просто вот здесь выйти и уже фликовать куда угодно, где человек может быть, да, если ты какой-то тайминг порол. Второй там вид стрельбы, да, который можно там использовать, например, это преф. Ну ты, например, просто выходишь префом на позиции. Да, ты можешь, то есть, стрелять по противнику заранее. Можешь выйти, ну да, там не обязательно, да, прям супер на префе. Преф просто поставил прицел и четко вышел. Ну, то есть это то, что вам обычно рассказывают, то есть вот это именно распик. Но это всего лишь вид распика, это просто преф. Поставил прицел, вышел. Поставил прицел, вышел. Там обычно поставил прицел, вышел. И обычно ты там должен убить с пули, там, с 3-4, потому что, ну, ты заранее поставил прицел и играешь там от хедшот. Есть момент, когда ты выбежал и начинаешь там заспреивать чела. Например, часто здесь авик стоит, на КТ есть контроль тебя. И у тебя есть, на самом деле, пацаны, 4 варианта того, как его пикнуть. За счет какой стрельбы ты это будешь делать. Например, на префе ты просто вышел, поставил прицел, стоя вышел, и ты из-за того, что твоя моделька резче выходит, ты просто его снес. И обычно, да, там, это самая сложная вещь. Это поставил прицел, четко нажал и убил. Вторая вещь, это ты там выбежал на широком и дальше уже заспрейл чела. То есть это другой уже вид того, как вы это делаете. Ну и таких видов, короче, очень много, да. Я постараюсь их всех там, все основные охватить по ходу видоса, да, чтобы не заострять на этом пункте внимания. Четвертый пункт это чувство карты, геометрия карты, понимать, где какие вещи, на какие нужно, как открываться, где ближняя стенка, дальняя стенка, поверхности. Просто, да, когда ты выходишь, ты можешь выйти вот так, но откроешься, например, на машину. Либо ты хочешь выйти с поверхности этого дивана, но ты будешь открываться на вот эту тему. Доходишь до сюда, открываешься на форест, но видишь, ты уже открылся на эту вещь. И то есть тут уже ты должен знать, какие риски ты берешь, распикивая поверхность. Как пример, ты просто идешь, слушаешь прыжок, слышишь прыжок, доходишь до упора, прыжок прекратился, дочекал этот спот, дальше этот спот. Дефолт. Но это очень редкий спот. Ты прыжком там чекнул чела. Здесь там застрейфился, что вышел на выпаде. Отошел, против авика сыграл здесь. Подошел,
чекнул этого чела. Ну видишь, то ты уже открываешься на этот спот. То есть ты должен понимать карту и взвешивать риски. И пятый пункт, самый важный, если вы этим пунктом не обладаете, не развиваете, вот я чувствую, да, этот пункт, вам тяжело будет добиваться каких-то там высоких целей, результатов. Это психология игры, чувство того, где моделька может быть. Мы, когда идем на бэдом распик, мы должны понимать по макро того, там, после разменов, где игрок должен быть. Потому что мы не можем там просто физически открыться на все споты. Да, и обычно там после клатча, там человек, например, этот человек играл на машине пару раундов, значит, он на машину не встанет, он встанет за плентом, и я уже просто от машины не играю. Либо, например, этот человек любит играть на машине, и тогда я просто это все номинально проверю, подойду до упора, а потом просто на него четко выйду. Там, если его нет, то, скорее всего, он за плентом, либо отдал вообще в зик ушел. Ну, то есть, мы можем этот пункт назвать игровой интеллект. Это вот 5 основных пунктов, которые вообще присутствуют в распике. Переходим к следующей части ролика. Что должно влиять на тебя, когда ты делаешь распики, в каких пунктах ты прокачиваешься, какие факторы могут помочь тебе сделать правильно. Их очень много, я их зачитаю. И то, их на самом деле так много, что не счесть. Основные из них я зачитаю сейчас. Против какого гана ты пикаешь? Там дигл, снайпер, рифл, например, да, банально. Если ты идешь в яму, если ты играешь от дигла, то ты можешь просто, на коротких его снести. Если ты играешь от стрельщила. Если ты играешь от эмки, то ты можешь ее, например, заспотать, и потому что там левое плечо, он тебя может заспреить. Если ты играешь против снайпера, то ты можешь просто на широком вот здесь выбежать и пробежать ему за экран, потому что, да, тут поверхности такие, что либо чел снизу выйдет, либо сверху. И сверху обычно там тень видна и так далее. Ты должен всегда держать в голове, против чего ты играешь, от чего ты распикиваешь. Второй пункт — это скорость. Банально, да, и много моментов есть, где ты, просто не можешь здесь все распикать, тебе надо уже не играть от чего-то. Если тебе время позволяет, там, да, по тому, как вы делаете стяжку, либо там начало раунда, да, то ты можешь где-то все распикать, но обычно там все упирается в скорость того, как тебе надо занять зону и там выйти на плей. Базовое правое-левое плечо, это тоже очень сильно важно. То есть есть споты, где ты можешь все распикать правым плечом, а есть споты, где, например, в андере, ты здесь можешь все просто распикать и не просить какие-то гранаты. А есть споты, где ты можешь попросить какую-то вспомогательную флешку в яму и там, в зависимости от скорости, просто выбежать и убить. Либо уже четко там распикивать. Ты должен понимать, какое у тебя плечо, преимущество там. Как раз сюда относится стенка, ближняя, дальняя. То есть это база, то, что вам всегда говорят. По ближней стенке там вас видно больше. Но опять же, у этого тоже есть свои преимущества. То есть из-за того, что тебя видно раньше, ты раньше можешь и уйти. Ты можешь, например, вот так стрейфануть, и тебя тяжелее будет убить, чем если ты стрейфанешь по дальней стенке. Ну да, даже без учета тени, если ты посередине стрейфанешь, то тебе ты будешь дольше. Но это все упирается в карту. На каждых участках карты есть свои фишки, свои, грубо говоря, закономерности, к которым приходит игрок там с учетом опыта, либо заранее это все прорабатывает. ХП, да, почему там Xantares Peak популярный? Потому что на самом деле он позволяет тебе его делать, когда у тебя не full хп. 30 хп, вот так выйти, очень резко для оппонента, и даже если он здесь стоит, ему тяжело будет, у тебя всегда есть шанс убить его. И ХП очень сильно влияет на то, как ты должен распикивать. Можно распикивать так вот через Ctrl, да, там вышел через Ctrl, встал. То есть моделька, если игрок будет здесь, ты на него выйдешь, у него прицел поведет вниз, он тебе в голову вряд ли попадет, ему тяжелее будет попасть, чем если ты выйдешь там стоя, либо если ты выйдешь на Ctrl и зажмешь. Поэтому моделька Тера, она встает потом и убивает чела, потому что, ему тяжело будет перевестись на Ctrl, да, спрей повесить, и моделька резко встает. И у тебя всегда будет шанс за счет ХП попасть в голову. Очень, очень такой тонкий момент, но он тоже есть, да. Количество позиций очень сильно влияет на твой распик. Например, вот этот спот, там, стрейфом чекать и так далее. Если у тебя мало позиций, да, в андере, ты можешь постепенно правым плечом каждый спот здесь дочекать. Если ты выходишь здесь, на КТ, то ты каждый спот до какого-то момента дочекаешь, выйдешь, а потом дальше уже думаю. Чел на букве стоит, чел под ковров выйдет, дальше ты идешь сюда, чекаешь там, либо он между, либо под коврами, да, в Фэнли стоит, каком-то таком знаменитом. Количество позиций, на которые ты выходишь, тоже очень важно. В трейд либо нет, да, то есть не обязательно, если за тобой есть друг твой, просто, например, в коврах, да, если за тобой есть друг, ты можешь там четко выйти на каждый спот, а можешь просто здесь выбежать, и тебя затрейдит твой друг. Важно, ты идешь толпой, не в толпой, замедляешь ты, не замедляешь, позволяет таймер, не позволяет. Еще один пункт, на мультикилл или нет. Что я называю на мультикилл? Обычно на мультикилл ты знаешь о спотах соперника, и ты не позволяешь себе, например, выбежать просто на широком,
убить одного и упасть. Ты будешь, например, очень аккуратно все распикивать, брать дуэль, например, выстрелил и сразу убил. То есть, либо ты можешь выбежать и в трейд. Ну, то есть, ты должен понимать шансы того на выживание. Когда ты на мультикилл пикаешься, тебе надо лучше нажать на кнопки, потому что это сложнее на мультикилл играть. Четко там с первого с пули, второго доспрейл. Либо, если вы идете в трейд там в большинстве, то ты просто выбежал, отвел прицел, у тебя всегда есть шанс там убить. И это я называю на мультикилл. И не обязательно, да, всегда на мультикилл, там, на коротком, на одного. На самом деле есть очень много ситуаций, когда, например, ты здесь, чел на Эдварде, чел на Форесте. Ты пробегаешь Форест, пробегаешь Эдвард, убиваешь Форест там с пули, и дальше с этим челом берешь 50 на 50. То есть это от карты очень сильно зависит. Мультикилл, не мультикилл. Но это такая тоже тонкая вещь, которая приходит с опытом. Базовый пример того, что ты знаешь инфу, и тебе надо распикать игрока, к которому ты зашел за экран. Да? То есть он смотрит вот здесь с авиком, он не знает о том, что ты здесь, то ты всегда можешь его там на префе убить. Например, вот, да, вот с авиком Зиг, там, он зазумил, пришел и смотрит апленд. Ты, услышав это с ладдера, просто вот здесь, например, отходишь от стенки, удаляешься, и ты его раньше увидишь и просто убьешь с префа. Либо ты на неждан там выходишь, и он типа пугается, и ты пробегаешь его. То есть это тоже важно понимать, в каких ситуациях, как тебе лучше всего выйти. Да, правил нет, каждый спот индивидуальный. Например, если авик в джангле стоит, его можно, знаете, как убить? Его можно убить так просто на контроле полза с между. Если человек просто в фокусе вот так ползет, у него большой шанс. Либо ты можешь дойти до упора и вот здесь просто выйти, вот здесь префом. За счет скорости у тебя будет первая пуля. Либо ты надеешься на то, что снайпер промажет, ты просто пробегаешь, там, либо просто запрыгиваешь. Мастерство игроков, оно такое, что они на коротком с префа тебя убивают. Это самые элитные люди, которые так делают. И таких по пальцам пересчитать. Там, и Киндер так умеет, Робс, Бит, Аксель. Там таких игроков прям очень мало, которые прям супер четко владеют своей моделькой и могут поставить прицел, выйти резко и остановиться. Объемный пункт, подытожим, надо использовать все ваши знания, опыт, моделирование ситуаций, вставать на место противника, как ты будешь выглядеть в глазах своего оппонента, и за счет этого ты максимально неприятно стараешься это все делать. Эти пункты могут продолжаться очень долго и много, потому что каждая карта индивидуальна, и у каждой карты есть свои там какие-то имбалансные вещи, за счет которых ты выиграл. Следующая рубрика — это мифы. Давайте разрушим с вами некоторые мифы, которые ютуберы или какие-то лидеры мнений, там, инфлюенсеры в киберспорте говорят. Делай вот так, например, да. Ксантар пик, мега имба. Делай только так. Проблема в том, что нифига не делай только так, это только работает в определенных ситуациях. Если ты не будешь разносторонне развиваться в методах распика, ты всегда упрешься в какой-то потолок. Да, там где-то фейсы ты сможешь, там на 6 уровне всегда ксантары с пиками выходить. Двигаясь все дальше и дальше, должен понимать, что, например, на КТ можно выйти и ксантары с пиком, и стоя просто с пули вырубить, и, например, показать плечо, спалить чела, и потом как бы выйти, чуть порвав тайминг. Миллиард способов того, как можно сделать. И надо постоянно развиваться в этом. Так, если не получается, там люди подстраиваются под какой-то распик, пытаются чуть по-другому. Второй миф. Вам говорят, как надо это делать. Например, базару ноль. Есть люди, которые плюс-минус вам рассказывают, например, как правильно распикать бэдом. И начинается. Тут вот так, тут мы на коротких, тут на выпаде, тут мы типа вот на широком. В целом-то это все равно лучше, чем нулевой уровень распика, который люди, большинство людей нулевой уровень распика. Но все равно вам не может какой-то там ютубер сказать, как это сделать, прям стопроцентно истина. В первом мифе я говорю, что не надо там юзать один и тот же там распик, а во втором я говорю, что не надо слушать людей, которые рассказывают вам методику того, как ты должен это сделать. Потому что, посмотрев на челов, они неправильно говорят. То есть они говорят вам вещи не самые лучшие. Они говорят там вещи, к которым они пришли на каком-то там 8 уровне своей игры, и они как бы думают, что это истина. Но на самом деле нет. Истина, она как бы на моменте истина. Поэтому, пацаны, никого не слушайте на 100%. Все критически осмысливайте. Пытайтесь все критически воспринимать, брать лучшее, но не загонять себя в рамки каких-то шаблоны того, как вам сказали это делать. Ну что ж, и самое мясо, люди, которые все прослушали, они готовы к тому, что я сейчас скажу. Примеры стрейфов, что это такое, пример распиков. Первая вещь — это короткий стрейф. Обычно, исходные данные, которые я так плюс-минус выделил, это правое плечо,
там дальняя стенка, ну обычно там это правое плечо, и ты открываешься короткими стрейфами. Ну, на самом деле все индивидуально, я могу показать разные примеры. Например, андерпасс, оверпасс. Ты правым плечом идешь, да, то есть ты прошел там начало здесь, чуть стоишь, скинул смог, и далее ты можешь вот здесь все распикивать правым плечом на преимуществе. То есть каждый твой стрейф, он в преимуществе. Ты доходишь до каких-то спотов, и если там нет авика, то у тебя в целом преимущество на каждый угол, который ты выйдешь. В зиге то же самое. Ты прошел зиг, и дальше ты здесь, у тебя нереальное преимущество на распик. И ты короткими стрейфами просто открываешься на все оффенглы. Да, далее типа монстр, ты дошел до сюда, там чекнул здесь слева, и далее там открылся на бочке, открылся на столб, подошел, открылся еще на столб, открылся на буст, открылся на плент, открылся на хелпу, чуть сблизился, там открылся на эту тему, все дочекал, на девятку. Ну, короче, правое плечо — это база распика, все это типа короткий стрейф. На него очень много есть факторов, которые я сказал выше, но опять же, в основном это правое плечо, у тебя преимущество, и ты не боишься. Если у тебя еще дальние стенки, да, например, вот здесь, ты даже снайпера здесь унесешь, если ты здесь четко правым плечом на коротких открываешься. Есть момент того, как ты вот открываешься, да, постепенно, а есть момент того, как ты втыкаешь чела, да, например, вот так скажем. Ты можешь вот так стоять, слушать звук, когда игрок выходит, и на момент, когда он на звуке, ты просто убиваешь его правым плечом, ты его типа так пикаешь в тайминг. Есть момент очень, ну это очень тяжелый, о котором я говорил раньше, им не все могут овладеть, это на коротком поставить прицел, выйти на плюс-минус коротком и воткнуть чела. То есть, если вы все четко сделаете, например, вы подошли здесь, увидели снайпер, он зумит, вы спустились, поставили прицел и резко воткнули его. Это я очень много видел у Викиндера, он прям реально въебывает челам, и тяжело это сделать. Ты не ожидаешь, что игрок на коротком на тебя выйдет. Ты обычно ставишь на средний широкий, а он еще, у него помимо того, что он выходит на коротком, когда там обычно на широком выходит, он ломает тайминг фокуса. Авик не может в фокусе стоять там дофига секунд. И, например, если ты просто распикиваешь по тишине на карте, то авику тяжело. Вот второй пример. Вот отсюда убиваешь снайпера. Просто ставишь прицел, выходишь на коротком и втыкаешь его. Да, распикал здесь дальше, на эншите идешь, и там ты знаешь, что снайпер, ты четко ставишь прицел, выходишь на коротком и втыкаешь. Вот здесь пример. Снайпер стоит по упору, ты просто подходишь и по дальней стенке, например, ставишь прицел, вышел и воткнул его сильно. Это ты можешь сделать там разными способами, но вот такой прием, им там очень мало люди владеют, потому что надо вовремя остановиться, поставить четко прицел и нажать. Обычно люди с пули улетают. Что еще интересного? Короткий стрейф также можно использовать против пистолетов, диглов. Почему так? Ну или против людей, которые стоят на стрейфе и потом стараются уйти. Да, многие там вам расскажут, что просто выходи на выпаде. Ну на выпаде это сейф пик против снайперов и так далее, либо там на широком стоя. Но если против пистолетов каких-то играете, стрейфящих, ты просто подходишь до упора, встаешь и заспреиваешь игрока. Потому что чем дальше ты пройдешь, тем легче ему, грубо говоря, уйти. Если ты попадешь в стрейф, например, неожиданно у него, то у тебя большой шанс просто заспреить его, либо попасть в голову. И здесь это работает одинаково. То есть ты можешь просто пробежать, там человек, который стрейфит, либо ты можешь подойти, да, там по дальней стенке и просто выйти и его убить. Например, вот еще момент того, когда короткий стрейф помогает тебе там вырубить снайперов каких-то, либо кольт какой-то. Ты подходишь и ставишь там заранее прицел, выходишь и втыкаешь игрока. Снайпера, например, потому что часто снайперы вот так залазят и тебя вот так смотрят. И ты просто, знаете, вот частый пример, ты за счет тишины и сбива фокуса идеально нажатых кнопок, ты воткнешь его. Поставил прицел, вышел и воткнул здесь. То же самое здесь. Поставил прицел, вышел, воткнул. Обычно это работает и там и левым плечом, и левым, и правым можно. Но и левым еще сложнее, потому что твою модельку видно еще раньше, и тебе надо выходить уже не на супер коротком, а на широком. То есть все упирается в дальность стенки и правое плечо. Это самый базовый пик, который, ну, дает вам большое преимущество. Чем там дальше стенки, тем вы лучше будете видеть модельку соперника. Да, и, соответственно, сопернику надо быть по ближней стенке. И особенно, если это левое плечо против соперника, то есть у вас вообще кармланш на любой распик. Второй элемент, да, распика — это стоя на плюс-минус широком. То есть есть стоя короткий,
есть стоя широкий. Вот обычно против снайперов на ребрах он используется, там подошел, выбежал, если снайпер чуть завтыкал, либо, да, если снайпер выбрал специальный угол, чтобы против людей, которые стараются тут на коротком как-то распикать, либо просто, да, он там чуть агрессивный, то ты просто пробегаешь его и доспрейваешь. Ну, как минимум, это сейф. Да, что здесь, особенно если снайпер там на контроле сидит, ему тяжелее уйти. После обновления, которое было уже давно, что снайпер, он медленнее уходит с контрола. И вот этот стоя пик, это самый тоже распространенный пик. Просто подошел и пробежал. Вот, на широком. Подошел, пробежал. То есть это база, где ты просто подходишь, выбегаешь, тебя трейдят, там, например, на цемент. Если ты выходишь левым плечом, тебе тяжело. Ты подошел, дожался друга, просто выбежал. И у тебя всегда есть шанс убить на широком. Если тебя с первого не убивают, то у тебя всегда есть шанс заспреить, там уже в голову попасть, особенно если 100 хп. То есть это второй прием, который все делают. И в зависимости от карты ты должен понимать, где лучше так сделать, где... Так, например, если ты играешь против, да, вот этих оффенглов, вот тут есть, вот тут есть, вот тут есть, то ты не можешь на них, на всех открыться идеально на коротком. Потому что ты открываешься на один, показываешь левое плечо, и тебя другой чел заспреивает. И тут ничего не остается, как просто подойти, вот так выйти. Но, например, если ты знаешь, что здесь игрок маловероятно будет стоять, но будет стоять здесь, то, выходя здесь на широком, ну ты можешь, во-первых, вот здесь вот так выйти на широком, никого не увидеть, вот так. Потом подойти, на коротком можно выйти, по ближней стенке. Либо можно просто, если у вас есть там друг, которого затрейдит, на широком выбежать, и тоже будет шанс. Следующая вещь — это стрейф прочека, как я это называю. О чем я говорил в самом начале видоса. Ты просто подходишь, чекаешь какие-то споты, на которые тяжело выйти. Например, тут есть два оффенгла, снизу, сверху. И ты вместо того, чтобы, да, выходить и не зная, на какие из двух этих оффенглов ты попадешь, ты стрейфишь там один, да, за счет того, что там тебя никак не убьют. Стрейфишь второй, и далее уже выходишь там на выпаде на этот угол. То же самое в Б-доме. Ты можешь заолынить и здесь вот так выйти с префом, а можешь подойти, стрейфануть игрока. Если его там нет, то ты не откроешься там на дальше углов. И таких стрейфов очень много на всех картах. Например, вот в андеграунде. Я вот запарился, стою с авиком контролю, и знаете, у меня всегда дилемма. Тут игрок либо выходит на широком и тебя убивает, да, через Counter Strike, либо он тебя вот так вот стрейфит плечиком, правым, да, особенно. Ну, когда ты хочешь найти игрока, то ты там стрейфишь правым плечиком. Ты его как бы видишь, он тебя, короче, палит и потом чуть стоит. И далее ты уже понимаешь, что твой авик спалили, там уже яма может выползти и так далее. На всех картах таких много спотов, да, есть там одно дело, когда там человек там прыжком чекает, да, там это он создает звук, какую-то себе информацию, а другое дело, когда он дошел до сюда, например, до спота, вот так вот, типа, тебя бац, быстро начекал, и если тебя нет, то без звука пошел дальше. То есть это очень важный элемент. На каждой карте есть свои типа места, где это будет работать. Четвертый вид, там, прием в распике, это, Counter Strike, да, в народе так прозвали его. Просто подходишь, ставишь прицел заранее, выходишь, и главное в этой штуке это разгон. Там Ferrari, все дела. Ты ставишь заранее прицел и на разгоне выходишь. Если все четко сделать, то ты без звука даже, да, ты можешь без звука это сделать. Но если ты хочешь прям порвать челу лицо, то ты даже можешь разогнаться и убить его. Ну, то есть, очень такой неприятный пик. Если ты попал не в угол, не в энгл, то большая вероятность того, что тебя просто убьют. Подошел, встал, вышел, бац, на этот угол. А у тебя вообще игрок стоит вот здесь где-нибудь на букве. Ты вышел на него, и он тебя бац заспрейл здесь. Он такой, ты чуть улынешь, когда его делаешь, потому что на широком набираешь скорость и пикаешь. Часто этот пик работает против людей, которые стоят по упору к стенке, и им тяжело будет уйти, и ты у них за экран заходишь. Ну, ты к ним за экран заходишь. Например, на Мираже это все тоже КТ, где ты доходишь, понимаешь, что там снайпер, разгоняешься и заходишь за экран врагу, и еще его даже заспреиваешь. То есть тяжело снайперу вот сюда фликовать. Если он заранее, конечно, не знает, что на широком выйдешь, да, но в случае, если он знает, что ты на широком выйдешь, да, он типа чуть рандомит, то ты выходишь на коротком и сносишь его. Поэтому людей, которые выходят на коротком, их меньшинство, и это сложнее, но это и работает, потому что таких игроков мало. Обычно проще просто разогнаться, зарандомить, там, стоя на широком, либо стоя на Counter Strike. Также Counter Strike, он крутой в моментах, когда ты позиции там короткие-средние, на дальних не прям охота вот так вот выбегать,
и пикать. Конечно, можно, это такой универсальный пик, но он крутой, когда, например, вот здесь заходишь, на выпаде просто на досю, на какого-нибудь чела снизу. То есть ему будет тяжело. Хотя тут лучше стоя, конечно. Но, например, вот этот вот подошел, убил. Там, вот здесь ты знаешь, что игрок на машине с авиком, может быть, ты можешь просто встать и убить его. Здесь ты можешь... Встал, убил. Подошел здесь, убил. Ну, то есть... Сантарес Пик очень такой универсальная такая штука, где ты его всегда сможешь применить. Следующая вещь, которую хотел рассказать, это выпады. Да, то есть это что-то типа Ксантарес Пика, но не особо, да, я так в голове разделил, не особо надо много разгона, не особо надо чуть улынить тут. Эта вещь, там, выпад против АВП, да, сейчас я говорю. Это вещь специальная против снайперов, которые ставят прицелы там неправильно, ну или ставят прицелы стандартно. Вот пример. Снайпер стоит тут на 20, контролит там игрока, и ты подошел по упору, и ты просто на контроле вот так убиваешь его. Типа кажется, да, что это одно и то же с Ксантарес Пиком. Но Ксантарес Пик, он как бы подразумевает, что ты резко выйдешь на него. И так можно, но тут разница в том, что на Ксантарес Пике обычно поверхность одинаковая. То есть, например, здесь, вот так вот на выпаде, вот так, вот, ну, не особо, что ли, круто это сделать, потому что если снайпер будет стоять, то он будет контролить, ну, плюс-минус вот так. И ему плевать, какая поверхность, потому что она плюс-минус здесь одинаковая. Но здесь, когда снайпер стоит, то тут две разные поверхности. То есть, есть дальняя стенка, есть ближняя стенка. И ты прям ему хедшот покажешь, да, то есть даже если он на контре стоит, ему тяжело уйти, если стоя стоит, то он будет смотреть на плюс-минус дальнего чела. Например, здесь тоже можно так сделать. Может, ну, из-за того, что, видите, две разные поверхности, игрок может выйти по дальней, либо по ближней, и ты, выходя вот так по ближней, на коротком, да, то есть это, грубо говоря, выпад там против снайперов, я его веду в категорию, когда ты на коротком, но к Ксантаресу выпад. Пятый элемент тоже, он больше относится к короткому сидя. Когда у вас мало хп, вы встаете где-то там за тройкой, ну тут уже не важно, как ты выйдешь, там стоя, там на выпаде, ты уже просто рандомишь, подходишь по ближней стенке и резко выходишь. Из-за того, что ты выходишь по ближней стенке, это намного резче, чем ты вот так вот выйдешь по дальней. И когда у тебя там 3-4 хп, а тебе оппонент знает, то тебе лучше просто там где-то, например, вот здесь ты против кафеля дерешься, да, он знает, что ты там убил, например, руины, один в один с КТ с хелпой, ты можешь в каких-то моментах просто пойти по упору и вот так выйти. То есть это чуть краш-клиент у чела, и у тебя шанс есть выиграть. Потому что если ты вот так будешь стоять, вообще шанс есть, потому что там левое плечо, ему надо распикивать. Но если он 100 хп, то он как будто тебя 100% убьет. Ну если ты грамотно в тайминг не нажмешь кнопки и на выпаде не поймаешь его. Но бывают ситуации, которые вообще типа бесшансовые. Например, вот банан правым плечом КТ идет, у него нереальное преимущество. Единственное, что ты можешь сделать отсюда, ну, там, красный, 40 хп, ты, ну, конечно, можешь стоя выйти и понадеяться, что он тебя с первого не убьет. Но если у тебя прям на одну пулю, прям без исходка, там, выпад оптимиста, я называю это, ты по упору просто выходишь на коротком и накидочкой уже дальше, неважно где он, пытаешься ему в лицо с одной пулей убить. Такой, не то чтобы распик, но он просто идет как бонус там, к тем распикам, которые я рассказал. Например, если у тебя там 3 хп, ты знаешь, что где-то там чел просто подошел до упора, и как-нибудь типа его там уже фликанул. Следующая микро, которая есть, я увидел там, ну, первый, кто начал прям его бустить, у кого я увидел, это Акселя. В чем суть? Он открывается на углы, нажимает Ctrl и встает. То есть зачем это сделано? Это сделано против людей, которые встают в оффенглы, и моделька для них будет сначала выходить на контроле. Из-за того, что она на контроле, люди ведут прицел вниз, начинают стрелять вниз, моделька встает, и, ну, там только если шар залетит в голову, то залетает. Но в основном челы будут стараться доспреивать. А ты, в свою очередь, дошел, на Ctrl нажал, встал и довез уже в хедшот. Тут преимущество по хп идет и так далее. Это тоже не на всех участках карты работает, но когда ты прям практикуешь, ты понимаешь, на каких участках это прям имба лютая, можно тренить и тестить. Например, здесь, я думаю, это нормально еще, и на эти оффенглы. Второй пример на Мираже Будоме, пока я включаю Мираж, я как раз таки на этом акцентировал внимание в своем ролике, когда разбирал POV-демы Акселя. Та же самая зона, левое плечо выходит на контроле и встает. И то есть этого игрока он старается убить. И вот этих игроков, то есть
этих фликует, на этого выходит и встает резко. Восьмое, да, как у меня в списке написано. Микра — это выползая на жопе. То есть челы за счет дальних стенок правого плеча могут просто вот так вот ползти. Да, здесь, конечно, можно распикать и так далее, но есть все равно микра, где ты просто ползешь на жопе. Даже здесь в коне, когда игрок здесь стоит, я видел, что игроки типа Ника, давно еще когда смотрел, он вот так просто выползает и сносит. Почему так? Потому что тебя здесь в голову тяжело убить. Ну, если человек, конечно, стрейфит, он тебя убьет. Если он стоит, ему будет тяжело. Он видит твое плечо, начнет спреять, а ты уже доведешь и в голову убьешь. Она такая, не на всех участках карты вообще работает. Ну, вообще, как обычно, вся микро. Но она, например, на Вертиго тоже актуальна, я видел. В целом она более нубская, потому что, ну, ты можешь то же самое сделать стоя распиков. Иногда вижу, что некоторые игроки этим пользуются. Например, на Вертиго ты вот здесь идешь и ползешь. То есть тут где угодно может быть игрок, и ты вот так на контроле ползешь. А можешь вот так делать, да, то есть вот так. Ну и последняя, самая важная микра, которая существует, это микра идиотов, которые непонятно как вообще выходят. Они могут выходить вообще вот здесь, по ближней стенке, фликая тебя вот здесь. Это в целом на фейсите, мне кажется, большинство людей этой микрой пользуются. Нифига они не обдумывают, они просто доходят до спота и просто, ну, типа, выбегаю. Ты стоишь, играешь там от распика, что игрок подойдет сюда, там пикнет вот это, потом вот тут вот так. А игрок просто чуть идет вот так, и вот так на шифте выходит, и потом тебе в голову еще дает, потому что ты, из-за того, что моделька непонятна, тебе на прицел выходит, начинаешь по ней спреить, чуть префейлится, с первых 4 не убиваешь, и он дальше тебя доспреивает. То есть, все это, конечно, все круто, но микро идет, она вечная. Очень много там игроков из про, КС и так далее, они на самом деле это чуть осознанно делают, не как на фейсите, да, то есть банально они тут не будут распикивать, то дерьмо они просто пойдут и дальше разменяете. На про уровне это больше так работает, разменяет, там дальше посмотрим, потому что там таймер зон и так далее. Но на фейсите люди, не зная, как распикивать, например, какие-то вещи, он там выходит на непонятно что. Ты встаешь здесь, там смотришь, там оффен какой-то у тебя, да, есть, чтобы когда игрок пошел там распикивать дефолт, он оказался у тебя боком. А он вместо этого как-то вот так доходит до упора, чекает дефолт здесь, и потом как-то вот так выходит и на неждан тебя убивает. То есть он не по шансово делает, но если ты крутой игрок, то ты понимаешь, что делать не по шансово, либо крутой игрок будет делать не по шансово, зная, что ты играешь по шансу. Ну, такой, это уже КС. Опять же, есть очень много видов того, как распикивать, и чтобы это вам все, я постарался, такой объемный видос получился, я постарался вам рассказать о том, что существует, на что стоит обратить внимание, но карта карте рознь, и каждую карту надо разбирать отдельно, потому что эти правила работают не всегда, потому что абсолютно везде есть разные переменные, например, тень, например, там человек будет стрейфить, там дуло где-то будет, ближняя стенка, дальняя, наискось, видите, чуть-чуть тут поверхность выше, ну и так далее. Ну вот и подытожим, конечно, все это. Как это тренировать, какие-то мои советы я вам хочу сказать. Первое, что бы я вам советовал, это заходить на подобные карты и префайрить людей. То есть тренировать пики, чувствовать свою модельку. Их полно, юпрак, да, тут кэшгайд. И на каждую карту в целом есть своя карта. На самом деле полезная вещь. Я давно сам не заходил, вот буду к новым чемпионатам почаще на это обращать внимание. Второй совет — это заходите на пустую карту и изучайте геометрию. То есть вы должны понимать, где какие есть поверхности, где как взрывается хаешка, поднимается пыль. Просто чтобы вы развивались. Где какие стрейфы лучше всего. Там, играете здесь на коротком, играете против дальнего, можно там на выпаде. Либо против этого можно стрейфить плечиком. Опа, застрейфили этот уфенгл, да, который снайпер стоит. Вот так контролит. Это очень полезно, когда вы знаете каждую текстурку и то, как вы можете воспользоваться какими-то либо лазейками на картах. Особенно новые карты, не зная, где, куда ставить прицел, ну как вы будете круто распикивать. Из практики я бы советовал вам заходить на миксы и просто после того, как вы потренировали там стрельбу, префайр, зашли на карту, повскрывать плинты. Это очень интересно. Ты просто стоишь на миксе 40 секунд, контролируешь всю аркаду и в конце идешь и просто распикиваешь каждый плент.
и тут уже люди либо сами дадут вам информацию, и тогда вы сможете по звуку, да, выйти, либо просто вы четко продумали свою микру, и далее уже просто распикали здесь, как-то вышли, да, то есть, там, если выходишь так, то ты, видишь, открываешься, ты чуть должен вот так выйти. Здесь можно выйти на коротком выпаде, здесь можно выйти стоя на этого игрока, можно встать, выйти. Потом на миксах, грубо говоря, отрабатывать. Ну и как же без демок? Четвертый совет мой, это смотреть демки крутых игроков, там Аксель, Ника. Они это все заранее для вас продумали, наигрывают там 10 миражей, 10 тест-сторон, куда Ника ходит, куда смотрит. И анализировать, почему так, почему не так, сравнивать, как часто он убивает через эту микру, открывать повку там игрока, против которого он так вышел, удобно вышел, неудобно. Это все долгий, тяжелый процесс, но вам повезло, пацаны, CSGO 2, все обнуляется, и те, кто будут врываться, надеюсь, мой ролик вам окажется полезным. В целом, чтобы вы понимали, как воспринимать эту игру, что тут рандом есть, но мы можем минимизировать этот рандом как угодно. Спасибо, что смотрели, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите, полезно, не полезно, что хотите узнать далее. Может, мне стоит конкретно пройтись по каждой карте и показать вам какие-то свои, может быть, фишки, наработки. С вами был Джейм, ставьте лайки, пока.